Представляю вам наш французский коридор в прошлом – руины, в настоящем – почти что Париж. За 30 секунд покажу вам 2 года упорной работы. Все это время мы с мужем выступали в дуэте, руки опускаются. Но каждый раз почему-то снова продолжали ремонт. По выходным мечтали все бросить, продать дом и уехать в теплые края. Но нет, мы упрямые, не сдались. И вот коридор, в котором не стыдно ждать Санта-Клауса. И, наконец, можно не переживать, что он споткнется о какой-нибудь провод, сломает себе ноги и забудет про подарки.